А ты уже готов куда-то ехать отдыхать? Или ты уже готов к лету? Ну, уже середина лета, конечно же. Если ты куда-нибудь едешь отдыхать, пиши в комментариях, мне будет интересно прочитать. А сегодня это видео о моей поездке в Болгарию. Я уже по предыдущим видео, как вы видите, я уже готова туда ехать. Осталось собрать чемодан и дождаться этого торжественного дня. Я сейчас нахожусь в Киеве, поскольку меня забрали с села, потому что через неделю, через почти 2 недельки я еду в Болгарию в четверг, 20 июля. Июня. Я просто всегда путала июнь и июнь. Ну, впрочем, во втором месяце лета. Я думаю, вам понятно. И сейчас я сделаю вам немножко такое объявление. Еду я 20 июля в четверг. Во сколько времени, я еще не знаю, во сколько мы едем. Вот, но я попытаюсь снять влог, как мы будем ехать. И когда приеду, уже выложить его там с Wi-Fi, а в машине, то есть в автобусе, когда мы будем ехать, я попытаюсь его отмонтировать. Вот, я на вот этих 2 неделях перед Болгарией буду стараться снимать вам побольше видео, поскольку у меня куча свободного времени, конечно же, послезавтра, потому что завтра я еду к стоматологу, ну, это не суть. Ну вот, я еду на 2 недели и приеду я, скорее всего, 3 августа, прямо на свой день рождения. Меня это совершенно не радует. Ну, не суть. Вот, потом я поеду, скорее всего, к бабушке, а на своем день рождения я также попытаюсь заснять для вас влог. Мы будем праздновать его в Киеве и у бабушки, ну, короче, я сниму вам видео, если что. Вот, поэтому видео, возможно, будут в Болгарии, возможно, их не будет, это уже по ситуации. Но я думаю, что все-таки мне удастся заснять для вас что-то. Но если что, вы знаете, где меня искать. То есть я приеду и потом обязательно выложу видео. Если в отеле не будет Wi-Fi, то я сниму для вас видео, но выложу я, когда я уже приеду в Киев. Поэтому видео может и не быть. Но я думаю, что отель там солидный, поэтому я думаю, что буду. И я буду рада, если у нас в автобусе также будет Wi-Fi, только без пароля или с паролем. Вот, конечно же, я уже говорила в прошлом видео, что я сниму видео, как я буду паковать свой чемодан и что я возьму с собой в ручную кладь. Поэтому ждите это видео, и оно тоже выйдет где-то в четверг. Да. Если мы, конечно же, если мы в четверг едем рано утром, то тогда в субботу. Ой, в среду. Я уже заговариваюсь на радостях. Вот, поэтому это было все. И пиши в комментариях, куда едешь летом или уже ездил летом ты. И готов ли ты, как ты готовился к лету. А также пиши под прошлым видео, какой у тебя магазин фаворит. К примеру, у меня это Голди и Сенсей. А ты напиши, какой у тебя. Мне будет интересно прочитать. А еще не забывай поставить лайк, подписаться на канал и писать в комментариях, какие еще видео ты хочешь, чтобы я сняла. Ну, а это было все. Папа! Не забывайте, что я всегда с вами. Ну, всего вам хорошего.